Да, мама. Сначала взрослые моются. Борис, Чего? веники дай. На. Угу. Компотик будешь? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас толстусь. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я? Сейчас подруга моя сходит в фототы. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Че сидишь, иди! Наконец-то! Мой черед! Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Да помоюсь. Ой, Банька. Кажись, копца. Твари.